Ковратик тоже пошел желтый снег. Он на камеру, конечно, не очень виден. Но желтизна прослеживает. Он не белый, а такой желтоватый. Вот смотрите, я убираю снег, видите, под низом он белый, сверху он желтый. Сейчас мы пройдем в другое место, там более ровно, увидите. Значит, вот, продолжаем, смотрим. Снег, кажется, да, на камеру вроде нормальный, но давайте мы сейчас попробуем снять верхний слой. Обратите внимание, видите, он снизу белый, сверху желтый. И так повсюду. Это у нас в Молдавии, в автономии, Гагаузия. Вот такой снег. Летом у нас аномальные дожди, от которого все высыхает, желтеет. А зимой желтый снег. Чем дальше, тем интереснее. Ну все.